Ой, все это разговоры, все разговоры, встречи, встречи, постоянные встречи, шестерка, семерка, еще одна семерка. Встречи, шестер... короче, дороги по шестеркам и встречи по семеркам. И восьмерки, разговоры, разговоры. Ребят, ну кроме восьмерок, шестерок дороги, семерки встречи, восьмерки разговоров, я ничего не вижу чтобы что-то прям кардинально поменялось. Что-то кардинально поменяется для Украины. Покажите, пожалуйста. Ну, десятка червовая падает. То есть, как бы помощь, да? Так называемая помощь. Финансовая, оружие и так далее, возможно. Плюс падает король червовый, король пиковый. Зеленский падает королем Червовым, соответственно, он зарабатывает себе свое положение, да, то есть тем, что он катается, просит, договаривается, он умеет разговаривать, он же с короля Червового в короля Пикового плавненько переходит, то есть его, в принципе, эти лидеры G7, G7, типа, они считают, ну, ну, хорошим лидером, то есть я так могу сказать. Да? Король Пиков уже не червовый, не мальчик, не мужчина. Вот эмоциональный ветреный водолей. А король Пиковый. Мужчина при положении, при статусе. Вот. Твердый, уверенный в себе и так далее. Резкий, иногда грубый. Вот. Это король мечей. Да, второго. То есть такое прям рубит, рубит с плеча. Так, покажите, пожалуйста, мне. мне. сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У вот Трампа. Прям... Да я думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типа, я сомневаюсь, что Украину позвали допомоги, и сомневаюсь, что Америка прям выйдет с переговоров. Ну, честно, это, ну, это бред. Чи в Путіна є щось на Трампа, чим він може тиснути і впливати на його рішення? Сразу да, потому що пікова дама карта зла выпала. Ну, еще, видишь, пікова дама, а восьмерка, і десятка. То есть, какая інформація, Десятка бубнова. Ну, якась така інформація, информация, как бы, яка которая... Доволі важно, Да. Ні, не не пустословие. Восьмерка, нормальна... лиш восьмерка. Да. Восьмерка это либо розговори, либо мысли. розговори. То есть какие-то розговори, какие-то записи чего-то, может, что такое, да. Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерком одного, тут червоний? Ні. Ні, взагалі ні. Санкції зараз будуть продовжувати надавати Росії, тому що США вже зараз ніби відмовляється від тиску санкційного на Росію. Чи все ж таки припинять нові санкції надавати і, можливо, навіть старі відмінять? Чи все ж таки будуть? Шестерка пиковая. Сейчас крон престолы. Ну, я сомневаюсь, что полностью санкции отменят. Мне кажется, что сейчас все останется так, как было. Ну шестерка пиковая откроет. Сейчас, секундочку. Смотри, про это будет много разговоров, они много будут разговаривать. Думаю, даже сейчас они об этом разговаривают и переговариваются. Я думаю, что США, возможно, в какой-то период времени послабят санкции немножко. Именно послабить, потому что красная карта падает, хорошая. Но шестерка пиковая, она говорит о том, что это, ну, это дальняя дорога, то есть это какое-то немножко вот позже. Я думаю, это все-таки возможно где-то после лета, потому что там летом еще растянутся эти все переговоры, нам там правильно падало. До осени еще и осенью она будет. То есть как-то прям затяжное такое, знаешь, все. По карте повешенного не может быть быстро. Медленно. Долго. Нудно. Знаем, что Европа, навпаки, все ж таки наклала новые санкции на Россию. Чи зараз их будет достаточно, чтобы Россия почала рухатися в сторону перемовин, в сторону якось врегулювання ситуації, яка зараз є. Да, нам тоже кто-то подало, що Америка буде як-то так, а Європа наоборот, типа, буде плюси для України, я моєму було такое. Е, понимаєш, касатно переговорів ще рано говорити, потому що я ж говорю, що карти такі падають, що вони розтягуються. Тобто, ще не одинразові зустрічі, будь ще не одинразові розговори, не одинразові переговори, поэтому Пока рановато еще говорить о чем-то здесь. Тем более, если карта уже показывает, что растянется. То есть там вообще при любых раскладах, сколько я не смотрела, даже клиентам падает лето какое-то типа такое, знаешь, э... странненькое лето. Почему странненькое? Потому что у всех что-то решается. И по войне, и в личке, да, то есть в каких-то личных проблемах, моментах и так далее все падает на лето там карта солнца. То есть, не знаю, что-то летом, летом, не знаю, ну, бывшие возвращаться будут, переговоры летом будут, там, по войне какие-то решения, то есть, много чего будет летом такого, да, каких-то странных принятых решений, которые к чему-то приведут. Вот карта постоянно так падает. И летом все-таки не, не единожды уже падала, а касательно днепрогрессии могут быть какие-то ситуации по Днепрогресс, То есть они все-таки планируют что-то сделать. Это просто уже не единоразово падало. Там сейчас четенько сбываются, все прям так хорошо. И куда-то мы так. чётенько смотрим по всему. Прям Днепрогресс фонит постоянно, поэтому я понимаю, что это же не просто так падает. Поэтому касательно переговоров надо подождать. Мне кажется, что нужно смотреть с начала июня. Угу. Вот именно переговоры пока ничего не поменяется до июня. Переговоры, Днепрогресс тоже с начала июня. Раз все падает по карте Солнца, то есть, когда будет тепло на лето, да, значит, нужно смотреть все с начала июня. эти события, которые по карте Солнца идут. Обов'язково повернемося до цього питання. А цієї ночі взагалі відбулося влучання, Сумська область, стрільбище знову є загиблі, і тут питання таке: це вже неодноразово, неодноразово на жаль, відбувається. І коли нарешті почнуть карати тих, хто власне організовує ці всі шикування, це все скупчення військових, яке, зрештою, призводить до таких наслідків. А тут дело ж не в тому, хто організовує, понимаешь? много происходит різних встреч, событий, каких-то там сборищ. Дело в наводчиках. Тут же дело не в організаторах, понимаешь? Дело в наводчиках. Ну блін. Ну, організували, посной що? Ну, а наводчики ж як работают? Ну тут ні, дві сторони, в принципі, ми ж бачимо, що ця ситуація повторюється систематично, коли там а а настрій, і зрештою. Сумская область. Так а сколько у нас нагороджений? У нас день через день нагороджения какие-то идут. Ну, давай еще дрель включи. Ну, я не знаю, что спрашивать, как включить. Чи будет відміна а, таких скупчень військовых на нет, конечно. Рівні? Ну, сюда посмотрим. Черговая дама, десятка пиковая. Шестерка тут червовая, ну... А десятка слеповая, Подожди, десятка слеповая, блин. Ну я сомневаюсь, честно. Ну прям нет. Хотя будут, видишь, по семерке, по восьмерке там будут разговоры об этом, будут как бы пытаться. Может оно уменьшится как-то, или может как-то там типа по-другому немножко будет, но оно останется все равно. Мероприятия вот эти все. Якщо повернутися до теми навідників, да, це величезна проблема. Хочеться зараз ідентифікувати, хто був замішаний саме у злиті інформації цієї. Це просто мешканці, чи можливо це були військові або люди з політики. Жители. Десятка, жители. И десятка вот. Информация. Жители. Слили. Локацию. Про военных. Видишь, три шестерки вы по дороге. Mm -hmm. Про перемещение при движении. Вот так. Жихлываться усведомлива от известного. Дуже хотілося б, щоб всі винні були покарані. Зараз хочеться повернутися до теми небезпек найближчим часом. Ти сказала про те, що зараз ситуація є нестабільною. Також знаємо про те, що нещодавно ворог принаймні оголошував ймовірність запуску міжконтинентальної ракети чи найближчим часом все ж таки відбудеться. запуск этой ракеты, какие ну, заголовки загрозы есть для Украины? Смотри, пожалуйста? сейчас нет смысла смотреть, потому что я всегда смотрю, когда есть какая-то угроза. То есть, когда была угроза, я выставила специально себе в Инстаграм пикового валет. когда, ну, все же понимают, к чему это было. И спокойненько все спали, мои подписчики, что не знали, что ничего не будет. Там все четенько по предсказаниям, Переговоры, ну там четко все сбылось. Путин не приехал, Зеленский во вторую какую-то поездку собрался, как по картам было. Потом после во второй поездки должен быть обстрел был. Снились по Киеву шахеды, обстреляли. Голосеевский район четко. Все четко, ну, четко прям. Потом там падало, что орешником махать начнут через пару дней после ну этих переговоров. Четко. Но там не падало по картам, что все умрут, типа орешник прилетит. Такого не было. Я сразу тогда еще говорила. А потом мы пересмотрели, и пиковый валет выпал. Типа, ну, я пока не, не чувствую того, что мы от орешника умрем, честно. пока, главное. Вот. и пока ничего такого не снилось. По Киеву тоже пока ничего такого не снилось нового. Орехов правильно предсказали мы. Причем Орехов сам пошел, даже не спрашивали о нем, как-то он так просто. Васильков. День прогресса, напоминаю еще раз, но день прогресса лучше смотреть уже с июня, потому что там падает сон. Лето, ну типа летний, да, этот период. То есть пока до конца мая можно забить. Должны быть обмены, вот то, что я помню. И обмены падали. И знаешь, они анонсируют... Э, Тысяча на тысячу. Вот, вот, вот скоро. Но там падало, что будут обмены, когда я буду в дальней поездке. Учитывая, что в дальней дороге 28 числа на пару дней, где-то там плюс-минус 28 числа должны быть обмены еще, да, какие-то. Что еще там было? По наступлениям там падала информация. Я специально смотрела, там тоже летнее наступление нереально планируют. Но как бы есть планы и действия. Да. Я знаю, что мне надо падают планы на действия. То есть там действия были. Там колесница, шестерка падает, движение. То есть это уже как, вот, как, как действия, которые произойдут. Планы и мысли по-другому показала бы. И там выпал Паш Кубков. То есть я понимаю, что Паш Кубков последний раз падал на это, на такой вопрос подобный, когда я на ТСН давала прогноз про э, новые фронта. И мы не понимали, Днепр это или суммы. То есть и там, и там падало, и мы такие типа, и в итоге и там, и там, видишь, оно пошло. То же самое сейчас падает, что какое-то вот что-то будет новенькое. Но мы пока не можем посмотреть нормально, потому что нужно будет с июня смотреть тоже. То есть те вопросы, про которые не забыть, самое главное. Да, вот четко какое-то наступление, какой-то пашку. Что новое уже? Что уже нового там будет? Какой новый фронт уже, я уже не знаю. Или к чему это? Что-то по То есть вот это еще падало. Ну, там наступления должны быть, да. Потом я помню, что у меня падало, я смотрела по областям. Там Луганская совсем что-то плохо падает. При том, что я спрашивала, может ли быть вывод войск, нигде не выпало, кроме Луганска, я не поняла немножко тоже. Ну тоже лет, все на лето идет. Угу. Вот я не могу реально до лета посмотреть ничего нормально, потому что мы уже на июнь. Не, не знаю. Ну как-то вот так вот, он показывает. Ну что еще? нажал ко мне. У него рак. Так, знаю, что рак. Можливо, это якость кармично. Повязали. Мы как-то предсказывали, что он умрет типа от болячки, я помню. Мы не копались ты, детально. Так, ты казала, что казала. Было? Те, было, было, было. Блин, ну мы не копались в этом детально, думаю, уже ладно. Ну как-то жалко, ну пожилой человек, ну это рак, такая болячка коварная. человек сгорает просто. Ну жаль, типа знаешь, чисто как человека пожилого, его жаль. Вот. Дело не в карме, дело в том, что ну каждому свое суждено, понимаешь, что это тоже такое дело. Можно это карма считать, можно считать роком, как угодно. Но это написано уже там где-то. Просто, я просто фаталист, я верю в судьбу, поэтому... Но я знаю, что судьба есть у каждого. Какие-то события мы можем менять, какие-то там обыденные. А вот роковые события мы не поменяем, не изменим никак. Поэтому ну, считайте, что это карма, окей. Или ты считаешь, что расплата, потому типа, что он Украине помощь не давал, ты про это? Да нет. Ну там разные, да, разные шли про то, что миг бы... Би... Да нет, все уже, уж не трогайте того деда, пусть он же доживает свое, уже отстаньте от него. Он сам, он, он не, не знал, как его зовут, тот дед. Путоса, трехсосных. А что можно здесь говорить? Забейте вообще. Там же команда была, которая всем этим занималась, поэтому будьте добрее немножко. Тем более в такой ситуации. Что еще там по новостям? Сейчас вспомню, подожди. Единственное, что, единственное, что я помню четко, когда мы предсказали Какая-то вторая поездка у Зеленского будет, мы еще не знали, что это там Албания была у него. Там падала карта мира. То есть я понимаю, что карта мира падает на масштабы. То есть обстрел не только Киева. То есть масштабный какой-то, да, обстрел может быть. Но опять-таки, сейчас они по-другому стреляют немножко. Если раньше обстреливали сразу все, то сейчас масштабный обстрел, в принципе, вот Киев, Василькова, Орехов. Но это и есть масштаб, да, то есть, три города это уже масштаб. Поэтому вот я вот сижу и думаю, знаешь, по картам все таки масштабы это имеется в виду что? Это прям вся Украина красная, обстрел, или реально три города, это масштаб. Вот, и вот я не могу до сих пор этого понять. Вроде как бы все правильно сбылось, даже по датам по Киеву, 17-18, четко по датам. Ну, посмотрим, ладно. Пока по Орешнику успокойтесь, пока будем пересматривать, когда будет какая-то ситуация. Тут достал свой дрель Ну, я так кратко пересказала просто новости, то, что я помню. Больше ничего не помню вроде, такого ничего не было. Не я так, значит, что, что больше с червня месяца мы больше детальнейше будем наблюдать да с там, Да, с да. С просто, да просто конец уже месяца, знаешь, такое. А вот в начале там, этого июня, там, конечно, я не знаю, что будет этим летом, но что-то лето прям везде у всех лето по, по раскладам, даже личным. Когда я смотрю личные расклады летом, когда ко мне бывший вернется летом, я такая сижу уже, знаешь, война летом, то летом все летом у всех. Ну, короче, как-то так. То есть по лето попереду нас, скорее всего, все ну, Я когда смотрю энергию для Украины, там четверка кубков, такая апатия, уже, знаешь, разочарование полнейшее. Ну, не очень карта хорошая падает, плохая карта падает. Непонятно, непонятно. непонятка. Четвер... А, двойка мечей. Двойка мечей, там прорисовка на карте, уже говорила, показывала, типа, глаза закрыты, руки связаны. То есть, ну, Ничего не ясно, никуда двигаться, что делать, что вообще. Вы так? Да. да, единственное, что смотри, что я могу сказать, что я четко помню, что нам падало. Ну, мне, нам, мне, э, что перед тем, как дне прогресс, какая-то будет история, ситуация, там выпало четко, что у кого-то будет какая-то поездка куда-то. И там выпали какие-то структуры. Я еще предположение сделала: что либо Буданов, или Малюк, или какие-то вот Умеров, ну, короче. Какие-то органы именно. СБУ, там кто-то еще. То есть какая-то поездка будет у кого-то. Перед... А потом ситуация с прогресс, может быть. То есть там четко показала. Какая-то дорога. Вот так. Командировка, ну, не знаю. Но это не Зеля. Ну, не Зеля. зеленский. Не люблю, когда сокращают фамилии. вот так вот. Бред. Нет, я предположение сделал, чтобы... Какие-то органы, структуры. Понял? Зв'язано там міліції, поліції, СБУ і все остальне. Да. Чи є на сьогодні щось, що може все ж таки вплинути на Росію, щоб принаймні тимчасово припинилися обстріли і не відбувалися наступальні операції? Новая, новая дама. Ну, смотри, валет, Христо. Наши хлопоты, понял? Ну, опять-таки, наши хлопоты, что подразумевается? Вы должны прийти на поклон, сказать, мы отдаем территорию вам, дать, да, которая оккупирована. Спасибо, все, извините у нас, пожалуйста. больше так не будет. Тут же не будет. Понятно, что карты такие показывают. Типа, что хлопотать перед ними. Ну, это же как-то неправильно. Да и все. А так нет. А так оно будет все равно. Наступление будет ли там российское? Тузбук новый. Ну да. Должно. Но ну, опять-таки, смотри, я когда смотрела по картам еще, там падает типа девятка жезлов. Это типа какая-то оборонительная позиция. Но я не понимаю с какой стороны. То есть может быть такое, что под шумок и мы куда-то пойдем тоже. Там курс, что что mm -hmm. еще, да, какие-то движения начнутся. Тоже надо понимать. Или еще какой-то новый. Опять. Валет Червовый. Новый фронт. У кого? У Украины или у России? Что? Вот надо июнь ждать. Так. Понимаешь? Потому я уже себе законспектувала Пытание. Да. Да. А я поняла, что ты пишешь, да, <клых> да, да. Я просто поняла, понимаешь, я почему-то спрашиваю, потому что вот тоже типа, вот падает девятка жезлов, типа, оборона. К чья? Наша или их? Если так по новостям посмотреть, но ну, я просто новости не люблю анализировать, я свое говорю, и даже новости не читаю, потому что меня сбивает. все. Это и практика, не смотрю никого. У меня смысла, типа, с этого нет, я могу сама это все делать, чтобы не сбиваться. И там падает оборонительная позиция и наступление новое. Чье? И не показывают ни Россию, ни Украину. То есть, ну, можно и так, и так подумать, потому что, ну, mm -hmm. а вдруг мы тоже под шумок пойдем куда-то, да, например? Что-то вот такое интересное мы придумали. Ну, посмотрим. Это вот будет в июне уже покопаться детально уже. Посмотрим. Как он там. Повернемося до цих питань обов'язково. Я тобі дуже дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за попередження. Я знаю, що ти просто зараз в тебе ермагідон, ти завалена купою роботи, ще е, відходиш від е, власне, операції, але тим не менш повну вже працюєш. Дякую тобі за це, бережи Справи. себе, ти нам дуже Могу. треба. Могу, о. Давайте напишемо щось приємне. Маші подякуємо нашій прекрасній Марійці за те, що дійсно дає свої прогнози. Ціною власного часу і дуже часто здоров'я. Давайте все ж таки це цінувати. Так, дякую велике. Напишіть, будь ласка, ще в коментарях якісь питання цікаві на, на, на червень. Що вас цікаві? Там по червню, я не знаю, там стільки событий просто падають різних. Просто що лето буде таке інтересне. Лето 2025. У меня куча вопросов. Ох, я блокбастер уже звучит, знаешь? Да, да, знаешь, вспомнила, что сразу там сейчас в кинотеатрах пункт назначения вышел новый. Угу. Вот примерно то же самое. Замечательно, он «Выбухе» в Москве, дроны полетели уже. Ну, класс, супер. Угу. Тобто є ще надія, що можливо ці прогнози, і що ми думаємо, що це е, Росія на нас, то можливо, все зовсім інакше. Ну і... я сподіваюся, звісно, на це, але розумієш, що після кожного обстрілу Москви, потом, поки не стріляють да. по Києву. Я просто зараз вижу, по... ну пока сегодня... что не що, Вот я сегодня вспомнила утром, когда проснулась. Почему? Потому що мені кинули новини якісь -то о те, що в Китаї якісь дрони Китае нові, маленькі такі. Я вспоминаю свой сон, когда какие-то малюсенькие дроны летели. Маленькие такие, маленькие вообще. Ладно. Будем смотреть. Я уже боюсь этого тепла. Может, и хорошо. Понял, что холодно на улице пока. Я вже про Чесно. це думала, тому що ти, ти тоді на весну казала, ти бачила, що тепло, ми думали, що це весна, а весною тепла як такого і не було, і тепер да, просто розумієш, що це все да. може перенестись просто на літо. І може навіть і краще, що типу, воно типу, так відтягується, поняла, що типу, всі там на погоду грішать, а я говорю, подождіть, блін, там такі, я говорю, карти падають на ту літо, що я, ну, краще, пускай так буде, мабуть, ще подольше. Всегда. Да. Я не знаю, ну, там реально не дуже. От серйозно, от кого б я не дивилася по клієнтам, вопрос задаю там, ну, когда бывший вернет летом, когда там, типа, не знаю, что-то еще летом, летом. Что этим летом такого произойти, блин, должно?